Мы к тебе, гора, идем. Тхачик. Бьет источник, в смысле, ну там как-то они подвели его. Он газированный, такой минеральный, вода соленого вкуса. Обалдеть, ну там сидишь просто кайфово, но я когда вышел, там час я взял. Человек подвез нас, спасибо ему, с Владивостока. Ну вот мы идем на гору Ткач. Ткач. Можешь? Пять вечера. Тут белочка сидит. Курить нельзя, запрещено. Вот. Что за орехи там? Это священный рубль, священное яблоко и священный орехи. Ай, блядь. Там река. Используем такие палки, чтобы передвигаться. А здесь такая красота. И елка наверху. А тут хвойные деревья. Вот такая красота начинается. Вот она. Вот так вот. Вот такая фигня наверху. Ничего не видно. Пришли на Тайвань. Как бы это называется. Вообще ничего не видно. Поэтому палатку надо устанавливать. А я тут пойду ноги мыть. Тут вообще ничего не видно. Во. Вообще. В 3 ночи костер. Костер на Тайване в 3 ночи. Проснулся от холода. Все почки болят. Ну, голова уже не болит, все нормально. Я сейчас мечтаю курточки свои. Не курточки, а белые, это кофточки.
Харя пропала. Моя Харя появилась. О. Окей. В речке помыл. Нормально. Одеяло сушишь. Нормально чаек уже. Сколько мы? Минут 40 ждем чаек. Что тут написано? Если забыл мусор, не забудь хрюкнуть. Хрю-хрю. Тайвань называется это место. Он палатку свою сушил. Ночью чуть не замерз. Там брат. Вот такое вот место здесь. Все расписано. Кто тут был? Осекалай какой-то. Осекалай. Даховская. Ну это рядом. Вот так мы сушим тапочки свои на вертеле. Здесь мы добавляем воду, кипятим ее, наливаем в бутылки. Остужаешь. Ясно. Вот, собираемся идти дальше. Над город Кач 8 километров. Это я, олень. Шутка. Хотели уходить и нашли такую штуковину. Здесь самое интересное то, что мы построили там мост. Я 2 камня кинул. Человек, брат, он кинул побольше камней. Здесь такое место интересное. Символизирует кофе. Банка с кофе. Мы сюда подойдем. И здесь можно кофе сварить. Только электричества тут нету. Если аккумулятор телефона подсоединить, то можно в костре пень поставить. А если баночку возьмешь, то у тебя дерево вырастет. Как вот это вот Анубис, елка. Елка с камнем. Кто-то сюда елку свою домашнюю притащил и посадил. Она растет здесь. Также здесь мост есть. И палатка большая, пластиковая какая-то. Бутылка. Круто, бутылку я заберу, наверное. Крышка там есть. И самое интересное, вот эта вот пирамида. Пирамида Хеопса. Вот она. 3 камня, пирамида Шивы. Анубиса. Самое интересное, все впереди. Ну, правда, только Пупе. Аня, Лупе заплатили за Пупу. Мы пьем чай с костра. С костра Умпу-Лумпы. И Пупа с Лупой пошли зарплату получать. И Пупа с Лупой принесли конфету нам. Поэтому у меня тут большой рюкзак, потому что лампа не бывает цветом фиолетового тигра. Рай. Это рай. Дерево.
Дерево называется плетучий ангел. Вот это красота. Плетучий ангел. Вот это деревья там. Вот это лес. Плетучий ангел. Что, дорога закончилась. Теперь идем по реке. Вот такие вот тут каменяки прикольные. Мамонты. Да, я тут думаю, легко перепрыгну. Раз ногу сюда-сюда, и ты уже здесь. О, белая скала, лебедь. Гусь. Класс. Опять не. Раз, два, три, четыре. Это легко. Видите, гора. Это гора Гусь называется. Она белая. Она великая. Бревна матушки Родины. Небесный Джималунг. Ангус. Идет. Джуманджи. А здесь идут пирамиды Хеопса. Место. Все перевал устроил. На лавочке. Нормально. Да. О, пирамида. Пирамидка. Деревья гиганты. Дерево. Гигант. Низина. Это да. Города. Помаши рукой. Офигеть. Офигеть. Вот это да. Великие деревья. Величие. А вот это вообще. Это великие деревья. Отдых. Голова лошади. Лошадь смотрит на нас. Где? Вон. Пень обгорел. Гора. Лес.
Там Платон наверху. Платоныч. Наверху Платоныч какой-то там. На этом месте придумали конфеты медведь. На этом дереве они сидели и ели шоколад. Это медведь пришел сюда и расковырял. Нормально, значит. Ясно, короеды. Метров 600-500 осталось. И будет 2,5 километра вверху. Ой, палки-помогалки помогают. Перчатку вот нашел. Какую-то себе взял. Если буду выкидывать ее. Каменюка священный. Тут все сухо как-то. Вот где-то там. Вау! Он вытекает отсюда. Смешное дело, конечно. Родник мутанта. Кто хочет выпить воды, попробуйте. Это очень вкусная, полезная, очень полезная вода. Подходите сюда, опускаете руку. Также можно харю мыть. Блять, на машине, блядь, приехать на самокат, вот это вот не надо. Ягоды растут. Красота. Осталось метров 600. Что эта метка означает? Смотри туда. Ля, там такое ощущение, кого-то нету ничего. Что это там? Равнина какая-то. Это... Если это плато, это круто. Плотина. Не знаю, равнина, это аэропорт. А, нет, это жопа какая-то. Что за хрень, яма какая-то? Ой, блядь. Сколько идти можно? 20 минут, 100 метров идем, блядь. Да.
400 метров будем идти, блин, 2 часа. Вверх. Лес. Задом идти. Уже сил тоже нету. Добраться и поесть, пообедать. Чтоб вы поняли. Вот такая вот гора. И туда вверх идти. Ебать, чуть не упал. Еще у меня такие кроссовки прикольные, ну нормально. Для города как раз подходит. Это плато. О, наконец-то. Блядь, пиздец, блядь. Ух ты ж, какое дерево. Ух ты ж. О, там кемпинг. А дерево вообще. У-у-у. Боже мой. О. Ура! Возможно, плато.